Всем привет, с вами я, Егор. Короче. Да, серьезно. Сегодня будет мое первое видео по игре Метель. Она у меня давно была скачана, но я почему-то не скачивал видео. Я, кстати, играл, но не скачивал. Сегодня буду проходить первую главу. Да. Потом мы, да. Сегодня что-то немного затянулось. Да ну нафиг. Дорога у тебя затянулась. Да шучу я. О май гад, это не знак, что это все не так, чё, мы оказались в клетке. Ну, из клетки мы оказались и вырвались. Нужно выбираться отсюда. Ага, нужно выбираться отсюда. Не знаю. Ну, открывай съемки, ты матрешки. Все, давайте сразу заклеим. Нужно поскорее вернуться в клетку. Я знаю, я и без тебя. Прекрасно. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал. Он не заметит, что ты вылезала с клетки. Он никогда не замечает вот эту вот фигню разбитую. А остальные я все, естественно, не заметил. Так что все готово. Здорово. А что у него? Так. А я сплю. Что-то здесь не так. Я типа сплю. Да ты дай мне поспать, иди отсюда в жопу. Вот и иди отсюда. Я сплю. Да, я сплю. А шучу я и не сплю. Это была шутка. Блин, пароль забыл. Так, значит, 0, 6, 9, 2. 0, 6, 9, 2. Нифига себе пароль придумал. 0, 6, 9, 2. 0, 6, 9, 2. Не, ну конечно. Имбовый. Не надо. Стоп, звонок звонил, не надо. Блин, не реклама. Ну, короче, вам будет неинтересно. Рекламу смотреть. Хотя ладно, пусть идет. Ждать 2 минуты. Кстати, эта реклама мне уже не раз попадается. Ждем. Если бы он упал, это были бы мои сны с 3 часа ночи. Или пацаны сны. Ага. Где мои дети? Когда ребенок не отвечает на звонок, установите сейчас. Теперь дверь открыть. Кстати, вы думаете, это просто календарь? Некоторые думают, что ну да, еще. А что скажете, если я на него нажму?
Ага. Вы, кстати, знаете, для чего это? Это для сюда, чтобы кирку сделать. Потом вы знаете, для чего. Так. Тут что-нибудь есть? Если тут ничего нету, то я знаю, где есть. В принципе, понятно. Твою же мать. Не знаю. По сути-то. Он же, надеюсь, не заметит, что тут гаечному ключу. Надеюсь, не заметит. Все, ну, забираемся в клетку. Что подумал, хотя, наверное, заметит, по сути-то. Наверное, заметит. Ребят, ставьте, чтобы заметить. Я просто хочу знать. Погоди-ка. Да знаю, что тут нету гаечного ключа. Что-то здесь. Да, что-то здесь не так, все правильно. Ты правильно думаешь. Сейчас он откроет, ну про. Чего? Нормально. Я думал, он заметит. Он же не совсем тупой. Он хоть и да, тупой. Он и так тупой. Ладно. Туки-пуки. Так, ага. О, отвертка. Круто. Надеюсь, тут болтолез? Да, болтолез. Тут у нас гвоздодер и снимаем водичку. Выходящая часть кирки А. Чё? Пум. Пум. Пум-пум. Сейчас он нам кое-что принесет тут. Болтолез, блин. Твою же мать. Не знаю. Открываемся и сидим. Наконец-то я сейчас. Спасибо. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все так. Все так. Да. Видимо, Да-да, видимо, покупачка почудилась. До 10 минут ролика я точно должен это успеть. Успею прям точно. Хотя нет. До 12, наверное. Еще 4 минуты я скажу. Так, нужно дверной засов найти. А где же он тут? Дверной засов. Блин, ну где он может быть-то? Надо подумать. Опа. Это как он там мог быть? Скажите. Значит, все. А, господи, питание. твою же мать. Не я. Хотя нет, я. Все, сейчас свалим. Нет, до 10 минут я точно свалю. Ха. Блин. Давай, быстрее. Ну, живо открывай дверь. Не хочу. Сам себе открою дверь. Пока. Где ты, черт возьми? В жопу. Да блин, я не успею. А теперь все. Ладно, подумайте. Все. Готово.
Я просто не стал туда идти, а просто открыл дверь. Ну, а вам всем пока.